Хочу поделиться. Автомобиль Renault Sandero STP, 16 год. Стала скрипеть сидушка, короче, на ямах скачешь, трясет и все скрипит. Смазывал вот эти шарниры. Значит, вот этот шарнир, вот этот, здесь шарнир. Вот этот механизм смазывал солидолом, там всяким литолом. Далее вот эти вот места смазывал. Здесь, вот там внизу. Все смазывал. Ничего не помогало. Все везде. Опять скрипело, мотасило. Нашел что? Вот видите, вот здесь стоит торсион, да? Он уходит туда в трубку. Вот в эту. И вот эта трубка, она лопнула. Вот в этом месте, где торсион там, гнездо свое встает, здесь такое плюснутое все дело. Были такие трещины здесь, разные трещины. Значит, я что сделал? Трещинки подзаварил и здесь взял трубку от реактивной тяги автомобиля ВАЗ-2101 старую. Она как раз по диаметру, по внутреннему подходит сюда. Вот. Распилил вдоль ее, значит, здесь наложил и обварил. Здесь немножко обварил и вот в этом месте немного обварил. Вот так получилось. Короче, это место поусилил. Сейчас скрипа нету. Идет сборочка такая небольшая. Здесь стоит подушка безопасности. Короче, еще вот нюанс один. Значит, чтобы вот эту накидку всю снять, надо вот эту открыть молнию, да? Она просто здесь дернула, она разойдется вся. Вот. Там стоит подушка безопасности. Это место отгибаешь. Там стоит вот этот пенальчик, вот эта упаковочка. Крепится на двух болтиках. Болтики с той стороны. На двух гаечках с той стороны, короче. Откручиваешь, все это вынимаешь. Вот в это вместе с этими проводами. Обратно как вставить? Значит, подходящую собачку подобрал. Ее разжал немного. Здесь вот вставил сюда в обе. Да? Пассатижами сжал и все, она хорошо застегнулась обратно. Собачка спала. Уберем ее куда-нибудь подальше. Вот так все происходит, ребята. Такое вот повреждение вот в этом месте. Смотрите у себя.